Смотрите сегодня в утреннем шоу «Будильник». В рубрике «Сам себе экскурсовод» Елена Борисенко расскажет про улицу Водопьянова. Раньше она называлась не так, как сейчас. В середине 70-х годов безымянной улице предполагалось присвоить имя героя Советского Союза, летчика-космонавта Георгия Добровольского. Антон Пальчиков узнает у липчан, доверяют ли они новости о том, что в июле выпадет снег. В июле обещают синоптики то, что выпадет снег. Нет. Почему? Потому что сейчас лето. И, наконец, в рубрике «Биография» Екатерина Чикина расскажет про нашего земляка Василия Газина. В свои 20 лет он бесстрашно сражался и награжден медалью партизану Отечественной войны первой степени. Смотрите это и многое другое сегодня в утреннем шоу «Будильник».